Star Kids. Апчхи! Апчхи! Принцесса Селестия, что с вами? Привет, Флаттершай. Кажется, я заболела. Апчхи! Нужно срочно позвать Софию. Рарити, поторопись. Апчхи! Дыши. Не дыши. Дыши. Не дыши. Дыхание в норме. Проверить температуру. Температура тоже в норме. Проверим горло. София, ну что с ним? Немного простужено горло. Я дам тебе витаминки. Принимай их 3 раза в день после еды. Спасибо, София. Не за что. Пока. София, скорее пойдем в Понивиль. Принцесса Селестия заболела. Привет, Рарити. А что с ней? Она чихает и становится маленькой. Нужно срочно спасать Селестию. Побежали. Клевер, подожди меня. София, как хорошо, что ты пришла. Селестия, расскажи мне, что случилось? Я гуляла по саду, увидела какую-то вспышку, а дальше ничего не помню. Апчхи! Ого, будь здорова. Приступим к осмотру. Дыши. Не дыши. Дыши. Не дыши. Температура высокая. Нужно сбить жар. Что принести? Мне нужна малиновая микстура. Держи, я нашел только малину. Апчхи! Будь здорова, выпей. Ой, что случилось? Сейчас я все исправлю. София, что это? Что теперь делать? Тебе нужно принять лавандовую ванну. Ой, держи. А где маленькая Селестия? Мой амулет. Теперь твой амулет стал моим. Ха-ха-ха.